Алло? Кто там? Дедушка Сережа? Бабушка Марина? Ага. У кого-то день рождения. У Ники день рождения. Надо поздравить. А как же Нику поздравить с день рождения? Красная шапочка, иди сюда. Красная шапочка, ты где? Здравствуй, Фрог. Как ты поживаешь? Я хорошо. Оказывается, у Ники день рождения, и нам надо поздравить ее. Да, а что нам для нее надо сделать? Ой, а давай позовем еще бабушку и зайчика. Давай. Бабушка, зайчик, бабушка. Ой, что случилось? Лес горит. Ой. Бегу. Что случилось? У Ники день рождения. У кого? Ники. И сколько же ей годиков? Сколько годиков? Морковку дадут. 4. 4 годика? Ой, какая взрослая. Морковку дадут. А подарок? А подарок? Как подарок дать? Бабушка Марина и дедушка Сережа, они спрятали подарок. А куда они его спрятали? Опять надо искать что-то? Конечно. Ты должен был запомнить. Ты помнишь? Как я должен был запомнить, где Никит подарок? А где же подарок бабушка спрятала? Ты что, волк старый, забыл, что ли? Она ж тебе говорила. А тебе не говорила? Нет, я тоже забыла. Какой-то коричневый кто-то. Большой, я помню большой коричневый. А что? Мягкий. Ника, как ты думаешь, где подарок? Большой, коричневый, мягкий, Пушистый. и на диване. Что же у нас Надо найти, помоги нам, Ника. Я тоже не помню. Помоги. Я думаю, Нике мама и папа помогут. Давайте поздравлять. Ой, я хотела еще сказать, нам надо спешить надо. Ведь еще у Маши день рождения. Давайте, Ника, поздравляем! Ура! Бежим к Маше. Ура! Я не опоздала? Нет. Фу. Дорогая Ника, поздравляю тебя с днем рождения. Расти большой и хорошей девочкой. Вот тебе мой подарок. Хрю. Пока.